Автомобиль для лада. Сейчас будем менять ладош э, на стойку. Для этого нам, нам надо э, снять стойку и разобрать, ну короче, разобрать весь передок. Э, нам надо Отпустить гайки на колесе и сразу открутить гайку на гран-ноте. После этого, как, как... открутили гайку, ставим машину на данный крат, и... и поставляем озелок После этого берем штангель и замеряем настройки стойке ну короче от конца шпильки до шайбы растой и делания, чтобы потом так само закрыть и смотрим. здесь получается э, 27,5 ну и здесь записываем чтобы не забыть теперь э, ну, откручиваем гайку на, на стабилизаторе и, и, и гайку рулевой яги. Теперь берем приспособление. Ну это из э, э, живой э, отвертку. Резиночку чуть поднимаем, вставляем туда приспособление. Легко. Так, выворачиваем руль. И вот э, с этой стороны э, под под э, на 10-2 э, болта. И, э, их э, ну, откручиваем и снимаем суппорт. Теперь на рычагу вот болт. И, э, ну, и с той стороны болта гайка. Ну, и раскручиваем болт э, ну, и, ну, гайкой. И сзади вот здесь э, ну, кабан и два болта. Вот с этой стороны и с той стороны. И вот вот, вот этим и э, ну, после того как мы ну, э, открутили болты, ну, вытаскиваем болт. Ну и наш рычаг уже э, свободен. Ну, э, я снимаю для того, чтобы проверить э, социальные блоки ну, И чтобы э, голову из э, шаровой не морочить. Ведь легче снять рычаг Ну и сразу, сразу проверить э, сад, блоки, ну, а потом уже выбить э, штору. Так, теперь вот здесь вот вверху. Здесь 10 вверху, э, 10 в, вверху э, ну, надо э, сразу э, сорвать гайку на стойке. Ну и откручиваем в, в, в вот эти три гайки. И, ну, и вытаскиваем стойку. Чтобы выбить порт, берем такой молоточек э, маленький. Ложим э, вот эти места на, на колбальню. вот так вот рассоединяем. Раз ну и проверяем сразу э, опору. Ну, э, вот если она ну, э, ну, от руки вращается, за наносите э, э, ее уже надо менять. Ну и заодно э, э, смотрим на сталин блок и, и резинку. Ну здесь здесь сальник и резинка еще хорошие. Ну, а шаровую надо заменить. Чтобы ее заменить, надо ну, ну, э, или болгаркой, э, то есть вот эти заклепки, а потом выпить, ну или ну, выстрелить э, э, этим самым сверлом. Зажимаем нашу э, стойку в тиски, э, ставим э, э, съемника пружин и обращаем внимание, вот ну, такие два усика. Э, ну, и такую сторону э, они направлены э, так там надо будет э, ну и собрать назад вот получается у нас э, напротив вот этой штуки э, ну по ходу машины вперед э, теперь ну откручиваем гайку ну и снимаем После этого э, откручиваем, откручиваем гайку на, э, на стойке. Э, Чтобы вытащить из э, стойки стакан, я ну, вот э, нахватил гайку, вот шайбу, ну и по ш... шайбе малому откручивал. Э, ну, после 5-7-8 ударов, короче, она вышло. Э -э ну, вот я болгарку почистил, ну, эти заклепки. Ну и вот таким вот пробойцем. Ну и, и мол, вот. Оп. Вот, вытаскиваем теперь. Так, вот запчасти наши. Э шарова. хорошая, ну оригинальная вот, все двигается здесь э -э и вкладыши, в э стройке таяба Таяба, но ну, а здесь написано э ну, из пань. Так, теперь берем э, ну адыш, э, вставляем в стойку, ну и э, заливаем масло. Это, это, <сёжа> вот так, ну это вот Это для, короче, отвода тепла э, от ладоши на стойку тоже было э, начал э, ставить владостного а он выглядит выше стакана потом при э, более тщательном короче просмотре, там э, внутри стойки еще вот такой вот э, ну стакан его надо вот туда э, вытянуть вот, э, ну, теперь с, с, садится до конца. Ну, ну а было вот, вот, э, вот так вот. Ну, теперь уже до конца. Ну, и теперь с, э, сюда масло надо залить. Э, ну, масло где-то надо, ну, ну, хотя бы, ну, я так думаю, хотя бы вот так вот было. при установке, ну вот это вот так, на что она пружина сверху, э, вот этот выступ э, э, с левой стороны должен э, ну, смотреть вперед э, ну, этого самого автомобиля. Ну, а с правой стороны, э, ну, вот этим выступом, э, ну, но Ну, у нас это левая сторона значит мы, мы его ну, ставим вот так вот выступаем вперед поставил я э, шаровую э, гайками вверх. ну я соответственно, посмотрел там зазоры между гранями где-то вот так вот там, я ставил вот после этого так собрали на передох назад теперь надо машину покачать вверх вниз стоять. и, и назад нижние соленые блоки ну вот это вот войку и, здесь на западной с той стороны ну и, на этом ремонт э, закончен э, ну, до новых встреч